Ахмед випускник Харківського політехнічного університету. Його магістерська робота присвячена темі утилізації супровідного газу при здобичі нафти. У своїй науковій роботі дослідник пропонує його не спалювати, а використовувати у процесі здобичі повторно. Суть идеи заключается в утилизации попутного нефтяного сероводородного газа путем его обратной закачки в пласт. Во-первых, что такое нефтяной попутный газ? Это тот газ, который находится в растворенном виде в нефти при определенных термобарических условиях и добывается вместе с нефтью. Тут вопрос возникает именно после добычи попутного нефтяного газа. На данный момент нефтяной попутный газ в основном сжигается. И это приведет к потере технической и экономической ценности этого газа. Про объемы сопроводного газа скажут краще цифры. Каждый год сжигается 140 миллиардов кубических метров попутного нефтяного газа. Это, если говорить более глобально, то это эквивалентно 20% потребления газа в США. Это 30% потребления газа в Евросоюзе. Это два раза больше потребления газа в Африке. Составляет около 75% экспорта газа России. Но от этого, ну, отсюда мы понимаем, что это и серьезная, и глобальная проблема. Если мы говорим о том, что в попутном нефтяном газе содержится еще сероводород, то при его сжигании выделяется углекислый газ и выделяется оксид серы при сжигании. Оба эти компонента, они отрицательно влияют на окружающую среду. Зазвичай супровідний газ, який насичений сіроводним, не очищують, оскільки ця процедура досить затратна. Натомість Ахмед пропонує уникати цієї процедури та повертати його у нафтовий шар. Якщо ми говоримо об особенному стражданні, тоді, як правило, всі перерабатываючи заводи вони знаходяться доволі далеко І Для того щоб доставити, треба строительство. И это тоже считается в экономическом плане, потому что э, это строительство тоже имеет свою экономическую ценность, и это тоже надо учитывать. Ахмед стверджує, що окупність такой технологии становить від року до двох. При тому, що змінювати сам технопарк не потрібно, варто лише встановити компрессор. Если мы уже имеем установку подготовки нефти, значит нам не требуется строительство и нам не требуется еще строительство газоперерабатывающего завода. В этом случае нам нужно поставить компрессорную станцию определенной мощности. Для этого нужно сначала добыть этот газ вместе с нефтью, после этого нефть подается на установку подготовки нефти, там отделяется нефть от газа, нефть дальше идет на переработку, газ подается на установку подготовки газа там предварительно будет очищаться газ от воды и от механических примесей для дальнейшей подачи его на компрессорную станцию. Компрессорная станция в этом случае используется для компримирования давления до нужного значения, которое у нас на нагнетательной скважине. После этого газ подается с этой же компрессорной станции на нагнетательную скважину и будет закачиваться в пласт. Окупаемость колеблется от одного до двух лет. Это зависит, это зависит от запасов попутного нефтяного газа и от запасов нефти. Эксперту нафтогазовой галузи впененысь, что технология, которую предлагает Ахмед, имеет большие перспективы. Это будет перспективно, по-моему, в более в арабских странах так вот в пустынях, где, так сказать, ну, сложно построить газопроводы, это дорого и так далее, и может быть неэффективно даже оказаться. Ну, в Украине это маловероятно, потому что, в общем-то, у нас таких месторождений с сероводородным газом, одно на Украине все равно есть, на Западной Украине, так? Поэтому я думаю, что на Украине, ну, с точки зрения дипломной работы, она нормально все, научная часть выдержана, как научная работа, но практического применения на Украине вряд ли будет, разве что мы откроем на больших глубинах нефтяные месторождения, что маловероятно тоже больше газовых будет там, я так считаю, поэтому работа пойдет. Викладачі Ахмеда говорять, що традиційно для іноземців пропонують тему, з якою вони могли б повернутися на батьківщину та реалізувати її там. Але у Ахмеда плани інші. Він хоче залишитися в Україні, та саме тут присвятити себе удосконаленню газу та нафтоздобичі.